Польскі суддзя Томаш Шмыт збег у Беларусь, папрасіў дапамогі ў беларускіх уладаў і зрабіў заявы ў іх падтрымку. Што стаіць за гэтай гісторыяй, пра гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш гость – польскі журналіст Міхал Кацевіч. Ён працуе на тэлеканале «Белсат», раней працаваў у часопісе «Ньюсвік». Спадар Кацевіч, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Добрый день. Скажыце, што вядома пра Томаша Шмыта, пра суддзю, які збег у Беларусі, выступіў з палітычнымі заявамі? Ну, честно говоря, пока очень мало мы знаем про это, что там произошло. Это очень такая внезапная информация и шокирующая, даже мог бы сказать скандальная. Сегодня просто мы узнали, что на пресс-конференции в Минске судья административного суда из Варшавы Томаш Шмыт, он появился в Минске и на пресс-конференции просто сказал, что он уже не хочет быть судьей административного суда в Варшаве, и выявил просто несколько претензий в отношении к польским властям. Сказал, что Польша для него это просто какая-то страна, которая враждебная в отношении к Беларуси, к России. Он не согласен с такой политикой. И другие такие вещи, которые, для меня они просто такие, как и белорусская или российская пропаганда уже много лет говорит в отношении к Польше. Про самого судья мы знаем то, что он был героем очень такого известного в Польше скандала. Это 2 года тому назад появилась группа судей, которая, она организовала так называемый, у нас это говорили, хейтерский скандал, потому что они организовали просто сеть таких интернет-троллей, которые обвиняли других судей, которые в то время, когда было у власти в Польше правительство ПiS, Право и справедливость, партия Jarosława Kaczyńskiego, тогда был такой внутренний очень сильный раскол в среде польских судей, и этот судья Tomasz Szmyt был на стороне, можно сказать, поклонников тогдашней власти в Польше. И они организовали такую сеть людей, которая просто обвиняла в разные у них были претензии, тех судей, которые были не согласны с административной и судебной реформой, которую тогда организовала власть «Право и справедливость». И сейчас просто знаем только это. Но можем догадываться, что что случилось сегодня, это последствия какой-то операции белорусских спецслужб, которая уже давно была, они, наверное, я так считаю, что они организовали уже это давно, подошли этого судья, этого человека, не знаю, какие были там, на чем его, зловили, или это были деньги, или какие-то его внутренние там амбиции, претензии к Польше и так далее, но все-таки оказалось наконец, что он предал страну, что он просто оказался предателем, оказался в Минске, и сейчас будет в ближайшее время, я так считаю, что будет героем белорусской пропаганды, которая будет обвинять Польшу в том, в чем обвиняет последние много лет уже. Так что это уже не какой-то секрет. Вы ўжо сказалі пра вось гэты скандал з так званай хейтерскай групай, але, наколькі я разумею, тады суддзю Шмыта адхілялі ад працы, ад пасады на нейкі час, і ён сам прызнаў, што да, я такое рабіў, пакаяўся фактычна, і яго вярнулі на пасаду. Ці яму пагражала нешта цяпер? Бо расследаванне, я так разумею, працягваецца. Ці мог яму пагражаць крымінальны пераслед у Польшчы?
Я про это не знаю, но возможно, что да, возможно, тоже возможно. Этого тоже не знаем, но это вполне реально в таких случаях, что просто спецслужбы, польские спецслужбы, польская контрразведка знала про какие-то, ну, про это, что этот человек сотрудничает или у него были какие-то контакты с белорусскими спецслужбами. Это тоже возможно, что в ближайшее время могло дойти до ареста этого человека, и поэтому он сбежал в Белоруссию, и там просто уже будет, ну, его белорусские власти, белорусские спецслужбы воспользовались ним, чтобы просто работал на пропаганду. Это уже, ну, как бы менее полезно для них, чем факт, чтобы он работал как, короче говоря, шпион в структурах польских юридических властей. Поэтому что, может быть, он не был каким-то, это не был судья на очень высокого уровня. Он был на среднем уровне, но все-таки у него был доступ к каким-то секретным информациям среднего уровня, может быть, не очень таким глубоким, но все равно представлял собой какую-то ценность для белорусских спецслужб. Кіраўнік міністэрства замежных спраў Польшчы Радослав Сікорскі сёння пракаментаваў гэту сітуацыю падчас прэс-брыфінгу. Я яго працытую: «Я ў шоку, у нас ужо быў здраднік, здаецца, што гэта падобны выпадак». І вы таксама ўжылі вось гэтае слова здраднік. А ці все ж такі ёсць, акрамя такіх агульных разважанняў, нейкія канкрэтныя сведчанні, што ў яго там былі раней кантакты з беларускімі спецслужбамі ці расійскімі спецслужбамі? Ці все ж такі это можа быць чалавек пакрыўджаны ўладай, можа быць, адчуваў сябе небяспецы і вось папрасіў сапраўды прытулку ў Беларусі? Ці можна тут ужываць слова здраднік? Я думаю, что вполне можно. Потому что независимо от его, как бы, этого, что он думал и какие его цели были в этом всем, наконец-то получилось, что он просто предал свою страну как довольно высокий чиновник, ну, судья, это как бы чиновник, участник структуры административной и судебной власти в стране, перешел на другую сторону и просто говорит такие вещи, которые он говорит на пресс-конференциях. Можно пользоваться таким словом, как предательство тут, в этом случае. А что там произошло, пока мы, конечно, не знаем, но учитывая разный богатый опыт этого, что было в прошлом и во время холодной войны, и потом, в таких случаях мы можем, ну, просто догадываться, что тут была очень такая сложная операция белорусских спецслужб. И это тоже показывает, что их возможности в какой-то инфильтрации внутренней польской администрации, польских структур государственных есть, к сожалению, есть очень высокие. Это, конечно, такая алармная ситуация, это проблемная ситуация для польских властей, и надо тут очень серьезно работать с этим. Потому что в 2021 году у нас был случай, когда границу польско-белорусскую перешел польский солдат. Это был рядовой Эмил Чечко. Тогда был как бы пик кризиса на польско-белорусской границе иммиграционного кризиса, и один из солдатов польских перешел на сторону Беларуси, он тогда тоже участвовал в пресс-конференциях, тоже говорил похожие лозунги, что Польша ему не нравится, что Белоруссия ему нравится, что он по этой стороне и так далее. Спустя несколько месяцев, в марте 2022 года, он в Минске покончил с собой самоубийством. Ну, так про это мы знаем официально. Это официально все, что мы знаем. Тогда тоже было ясно, что была эта операция белорусских спецслужб, которая существовала довольно долго в отношении к этому солдату. Тут тоже можем догадываться, что все равно у нас этот случай, этого судья Томаша Шмыта, это другой немножко случай, потому что это человек образованный. Если сравним его с этим солдатом, это образованный человек, у которого есть доступные информации про это, как выглядит Беларусь, как выглядит Россия, какая есть мировая политика. Так что тут, конечно, можем
искать каких-то идеологических причин этого, что случилось, но я скорее бы смотрел на возможность этого, что это были деньги, или это была просто операция белорусских спецслужб, которые нашли какие-то слабые точки в эмоциях, в амбициях, честно говоря, в характере этого человека. Я б все ж таки яшчэ трошкі зачапіўся за вось гэтае слово здраднік, да? Тое ж самае, што гаворыце вы ў адносінах да суддзі Шмыта, могуць сказаць беларускія і чыноўнікі, і прапагандысты ў адносінах да беларускіх нейкіх былых чыноўнікаў, сілавікоў так званых, якія збеглі на захад пасля рэпрэсій, пасля пачатку пратэстаў. І паколькі суддзя Шмыт у Менску зрабіў палітычныя заявы, і ён сказаў, што там яму не падабаецца палітыка Польшчы, то як, на вашу думку, можна абгрунтаваць? Вось вы ўжо згадалі халодную вайну. Іх шпіёны, нашыя выведнікі. Яны кепскія, мы добрыя. Чым адрозніваюцца гэтыя два бакі? Ну, это правильно вы сказали. Это уже реалия, холодно-военные реалии. Это уже такой подход надо принимать к этому всему. Конечно, белорусский режим может считать, что люди, которые сбежали на Запад, это предатели для них, для этого режима. По-другому может, конечно, считать белорусский народ и российский народ, это другое. Но если мы, европейцы или, не знаю, граждане США, уверены в своих ценностях, уверены в том, что мы делаем все правильно, тогда такие люди, которые переходят на эту авторитарную сторону, которая открыта против нас, которая видит войну в Украине, которая просто агрессивно видит себя в отношении к Западной Европе. Для нас это предатели. Это очень ясно, и тут ничего сложного нету. Тут не надо просто искать каких-то сравнений между чиновниками авторитарных режимов, которые переходят на сторону Запада, а чиновниками этой западной администрации, которая просто бежит, чтобы участвовать в этом театре, да, пропагандистском театре, который, мы все знаем, какой он есть. Образованные люди в Польше или в западных странах должны знать про это. Это уже не время каких-то 20-х, 30-х годов, как когда-то идейные коммунисты бежали в Советский Союз и считали, что там просто какой-то рай на земле будет. А вы цалкам выключаеце, што ён мог быць ідэйным чалавекам, я не ведаю, што ён лічыць, што Злучаныя Штаты нясуць зло ў Польшчу, што супрацоўніцтва са Злучанымі Штатамі это кепска, і вось ён сапраўды там пранікся русафіліяй, напрыклад. Нет, конечно, я допускаю, что могли быть и такие причины, потому что люди о таких взглядах у нас есть, к сожалению. У нас есть в Польше, есть в западных странах, это мы все знаем. Но думаю, что сейчас время для польских спецслужб, особенно контрразведки, чтобы начать серьезно искать людей о таких взглядах, которые, если там дойдет еще вопрос, фактор денег, фактор сотрудничества и каких-то обещаний со стороны белорусских или российских спецслужб, они скорее переходят на ту сторону. Это ясно, что тут идейность, какая-то идейность, плюс деньги, плюс обещания, плюс, конечно, плюс серьезная работа белорусской или российской разведки. И есть такие эффекты, есть такие последствия, просто какие мы видим. Но надо просто учитывать, что сейчас такие реалии холодной войны уже есть у нас. И со стороны белорусской или российской разведки есть серьезная операция просто
которая существует и в Польше, и в других западных странах, она, конечно, проще пойдет в среде людей, которые являются поклонниками таких идей я бы сказал, популистических или, ну, такие, как вы сказали, которые думают, что либеральная демократия — это просто уже прошлое, что надо искать какого-то другого, какого-то простого популизма и так далее. Но мы знаем это. Есть партии, даже политические партии в западных странах и в Польше тоже, которые так считают. Так что, ну, к сожалению, такие люди есть. Но они особенно опасные, когда скрывают свои взгляды, они не открывают этого, что думают, но они работают при этом в администрации, в структурах государственных и так далее. А ці вядома штосьці пра тое, дзе цяпер знаходзіцца Эмілія Шмідт, былая жонка суддзі Шмідта, бо менавіта яна была найбольш, я так разумею, завязаная ў гэтым скандале. Ці вядома, што з ёй цяпер? Нет, не знаем пока, что с ней происходит, но это, что я узнал, это только это, что в ближайшее время этот Томаш Шмидт, у него были в суде дела, которые он должен вести, и они касались таких более, ну, бы сказал, серьезных вопросов, связанных с польскими спецслужбами, с защитой данных. Может быть, не на каком-то высоком уровне, но все-таки у него был из-за этого, что у него были в ближайшее время, он должен судить в этих делах, у него был доступ к нескольким, можно сказать, секретным информациям. Так что там 16 мая, наверное, если я не ошибаюсь, у него должно быть первое дело по таким более неврологическим вопросам. А с его женой нету информации у меня, что происходит. Ці адрэагавала ўжо неяк польскае грамадства на гэтую гісторыю і ці падзяліліся неяк меркаванні ў залежнасці ад палітычных прыхільніцтваў? Вы сказалі, што ён быў прыхільнікам мінулай улады, пры новай уладзе, я так разумею, пачалося, ну, расследаванне пачалося яшчэ тады, калі партыя «Справа і справядлівасць» была ва ўладзе, але, магчыма, ён баяўся пераследу пры новай уладзе. Ці залежыць, так бы мовіць, рэакцыя на гэты скандал ад таго, якую партыю падтрымліваюць палякі? Пока я не видел еще такого, как вы сказали, типичного для Польши, к сожалению, раскола. Пока таких реакций еще нет, пока есть, можно сказать, шок, пока эта информация еще не распространилась очень широко в Польше. Но я думаю, что в ближайшие дни посмотрим, какие будут реакции. Но тут ситуация настолько очевидная, что человек просто уже есть в Минске, уже говорит это, что говорит, что тут сложно будет его защищать. Даже поклонники права и справедливости, тут надо сказать очень честно, что большинство из них очень критически относится и к Лукашенке, и к Путину, так что не считаю, что тут будет какая-то поддержка этих лозунгов, которые высказывает этот Томаш Шмидт в Минске с их стороны. Есть другие политические среды, которые более, можно сказать, пророссийские, пробелорусские даже в каком-то смысле, которые могут по-другому реагировать. Но, к сожалению, в Польше есть такая ситуация, что есть на самом деле и общественный, и политический раскол на два главные серьезные лагеря. И это правда, что каждая такая ситуация сразу разделяет людей. И если она против прошлой власти, права и справедливость, тогда есть другие реакции среди поклонников сегодняшней власти гражданской платформы и премьер-министра Дональда Туска, и наоборот. Так что тут я думаю, что
возможно, что это будет как причиной для какой-то внутриполитической войны, что будут мнения и такие, но не по отношению этого, что дошло до предательства и до этой ситуации, а скорее думаю, что может быть так, что сейчас правительство будет показывать, что это, посмотрите, это поклонники прошлой власти, а поклонники прошлой власти из «Права и справедливости» будут говорить, что это не они виноваты, что это единственный случай. Это все возможно. Но у нас настолько горячие политические эмоции, что каждый такой случай вписывается в этот раскол. Ну і моє апошнє питання. Ви вже порівняли суддю Шмита з Емілем Чечком, польським солдатом, який дезертував у Білорусь, і ось він тоді офіційно скончив самогубством у Менську. На вашу думку, ці є погроза такого ж льосу для судді Шмита, чи все ж таки це зовсім інша справа? Ну, это все зависит от этого, как он важный для белорусских спецслужб. Думаю, что пока он очень важный, потому что сейчас он будет выступать на серии разных пресс-конференций, будет звездой белорусского телевидения, возможно, тоже российского. И он будет важный, его будут защищать и так далее. Другой вопрос, сколько и каких информаций он мог передать до этого белорусским спецслужбам, когда у него был доступ к разным судебным базам данных, а это тоже вполне реально, и сколько он может быть полезный еще для этих служб. Ну и когда он не будет уже полезным, ну, он будет, конечно, его будут защищать, но он будет просто как в такой, у него свободы просто не будет, он не будет в состоянии просто ездить по всему миру, его мир будет ограничен до Беларуси, возможно, может и России, но я думаю, что скорее это будет, его мир будет ограничен до одного города в Беларуси, он будет под полной контролей белорусских спецслужб. А как это закончится, не знаю. Но за Эмилем Чечко это было, конечно, есть много разных вопросов, как его судьба закончилась на самом деле. Но знаем тоже, что у Чечко были разные проблемы с зависимостью от разных там субстанций, короче говоря. Не знаем, какая личная ситуация и Томаша Шмидта, но посмотрим. Но все равно думаю, что его судьба не будет очень такой счастливой в ближайшее время, когда уже перестанет быть полезным для белорусской пропаганды и белорусских спецслужб. Дякую вам велике за гутарку. Дякую. Я нагадаю, з нами на сувязі журналіст каналу Белсат Міхал Кацевич. З вами быў Алексей Знаткевич, гэта праграма «Пік свабоды». Заставайцеся ў бяспецы.